Всем привет! Меня зовут Камила, и вы на моем канале со страшными историями. Сегодня я расскажу вам две новых истории. Тема этого видео будет «Бомжи под окнами». У вас когда-нибудь было такое, что вы жили на первом этаже, и в ваши окна кто-нибудь заглядывал? Или же стучался вам в окна? А представьте, что это будет среди ночи. Каково вам будет? Ну а мы начинаем. Первая история. В 2021 году мы с мужем поехали впервые отдыхать в Санкт-Петербург. Мы купили билеты на самолет, нам тогда они обошлись очень дешево. По скидке мы за 6 тысяч взяли билеты туда-обратно на двоих. А также мы сняли недорогой отель. Он находился не в центре, но расположение было довольно удобным, до метро было недалеко, и можно было спокойно ездить по всему городу. И вот мы прилетели в Питер, немножко там погуляли, заселились в отель. В отеле была очень маленькая комната, очень маленький номер. Туда заходишь, и там просто такая комнатка, кровать стоит возле окна, напротив телевизор, немножко полок и санузел там был сбоку. Вот и все. Мы, уставшие с дороги, немножко отдохнули и потом пошли гулять по городу. Мы гуляли, наслаждались атмосферой Питера, погода нам благоволила, погода была замечательная, было очень тепло. Мы гуляли, смотрели город, наслаждались этой атмосферой. И вечером мы сходили в кафе поужинать, а потом вернулись домой отдыхать. Я купила какой-то салат себе во Вкусвилле, тогда помню, и поставила его на подоконник, чтобы он мне не испортился. И мне муж сказал: ты, говорит, будь поосторожнее с этим салатом, подвинь подальше его от окна. А то, говорит, я видел, как там бомж ходит, и вдруг он залезет к нам в окно, и чтобы стырить у тебя еду. Я когда это услышала, мне стало так жутко. Я говорю: как вообще такое быть может? Я говорю: ты серьезно? Он говорит: да, серьезно. Он говорит: посмотри в окно, там его вещи лежат, коляска стоит. Я выглянула в окно, и там реально лежали какие-то вещи. Там стояла коляска, какая-то грязная, вся зачуханная. Мне стало так страшно. Я говорю: блин, тогда, говорю, надо вообще окно закрывать и убирать все подальше. Не дай бог, говорю, кто-нибудь залезет. А отель находился на первом этаже, и там реально можно было легко залезть через окно. Там было жутковато, реально. Потом мы убрали еду подальше, окно закрыли. Он, конечно, мне сказал, муж, что да ладно, я шучу, что ты переживаешь, все будет нормально, никто к нам не залезет. Но я все равно напряглась. Тем более, что когда мы туда приехали, первым делом мы во дворе, в одном из дворов, увидели женщину, которая спала на лавочке. Одета она была в какие-то лохмотья, там вещи какие-то непонятные. Было сразу понятно, что, скорее всего, это женщина бездомная. Скорее всего, она бомж. Из чего я сделала вывод, что бомжей там, скорее всего, довольно много. То есть она не единственный бомж, который там есть. И мне стало от этого страшно, потому что я действительно думала, что все может быть. Тем более реально чьи-то вещи стоят под окном. Это странно. Мы легли спать. Среди ночи меня разбудил стук в окно. Я сначала подумала, может быть, это какие-то ветки стучат, деревья, там, не знаю, что-нибудь еще, птица, дождь какой-нибудь. Я не знаю, что. Но мне стало не по себе. Я отдернула штору и увидела, что за окном стоит человек. Был какой-то грязный мужик с каким-то странным видом, и он смотрел в окно и улыбался своими грязными страшными зубами. И я когда это увидела, я просто ужаснулась. Мне было очень страшно. Но я не стала будить мужа. Я просто задернула штору обратно, легла в кровать, накрылась одеялом, зажмурила глаза и постаралась уснуть. Окно было закрыто, я его закрыла с вечера еще, потому что уже боялась. Как видите, не зря. Я уснула. На утро я проснулась, рассказала все мужу.
На что он сказал, что, скорее всего, мне это приснилось на фоне нашего вчерашнего разговора, и что такого вряд ли могло случиться. Я подумала, что так и есть, скорее всего, потому что я очень впечатлительный человек, и мне часто снятся такие сны на фоне каких-то переживаний, на фоне каких-то обсуждений, которые были накануне. И действительно, я подумала, что мне приснилось это. Потом мы пошли гулять. Мы поехали в Эрмитаж, мы целый день провели в Эрмитаже, там было невероятно красиво, просто на всю жизнь впечатления остались. И мы пошли вечером в кафе, поели, потом мы пошли по барам, мы сходили в бар «Пробирочная», в который очень хотели сходить, еще куда-то мы заходили, нагулялись, и ночью мы поехали смотреть на разведение мостов. Это невероятное зрелище, очень красиво, все светится. Мы посмотрели разведение моста этого, который был недалеко от нашего дома, от нашего отеля. И взяли электросамокаты, поехали спать, отдыхать. Уже уставшие, все замученные. Приехали, без задних ног просто упали и уснули. Мы уснули. Среди ночи снова нас разбудил стук в окно. На этот раз проснулась не только я, но и мой муж. Мы раздвинули шторы, посмотрели, и там снова стоял этот бомж. Он стоял, также улыбался и просто смотрел на нас. Чего он хотел, я даже вообще предположить не могу. Причем среди ночи. Человек приходит среди ночи и стучится к незнакомым людям в окно, тем более в отель. Мой муж открыл окно, приоткрыл его на проветривание и сказал ему, чтобы он уходил, и спросил у него, чего он хочет, на что бомж ничего не ответил, он просто ушел молча. Ну, хорошо, хотя бы он ушел, потому что если бы нет, я не знаю, что бы мы делали. Мы с горем пополам легли спать, мы очень трудно уснули, потому что нам было страшно, что он снова придет. Мы не понимали, что ему вообще было нужно, что он хочет, почему он вообще приходит и стучится в окно к нам ночью. Утром мы пошли и сказали об этом администратору отеля и сказали, что давайте как-то это решать, что нам делать, к нам ночью стучится бомж. На что администратор нам ответила, что такое случается, здесь такой район, уж извините, ничего, к сожалению, мы сделать не можем. Не обращайте, мол, внимания на этого бомжа, постучит, да уйдет. Но мы не могли просто спокойно не обращать на это внимания, нам было реально страшно, потому что ты спишь ночью, просто вот представьте себе, ты спишь себе спокойно и слышишь, как кто-то стучит в твое окно. Ты открываешь это окно, штору, и смотришь туда, а там стоит бомж страшный среди ночи. Это просто ужасно. Это невероятный страх. Мы решили не думать о плохом, что уж делать. У нас был последний полный день в Питере, и мы поехали гулять по музеям. Мы съездили в зоологический музей, мы съездили в парк Новая Голландия и сходили в военно-морской музей. Также вечером сходили в кафе, очень вкусно поели, выпили, там отдохнули и поехали в отель. Мы допоздна смотрели телевизор, а потом кое-как легли спать. Среди ночи снова просыпаемся от стука в окно. Мы открываем опять шторы и никого там уже не видим. Там никого не было, и коляску тоже эту с вещами забрали. До сих пор не знаю, почему так и что это было, потому что все-таки стук мы слышали, и стук был громким. Как он успел так быстро оттуда уйти? Что он хотел? Я не знаю. Мы, конечно же, были рады, что его там не оказалось, но тем не менее вопросы остались, и мы не знали, почему так произошло. Мы легли спать, утром проснулись, собрались и уже готовились выезжать из этого отеля. Нам было выезжать вечером домой. Вечером у нас был самолет, и мы отправились гулять. С тех пор мы никогда не снимаем подобные номера. В таких отелях мы не снимаем на первом этаже ничего, потому что действительно это было очень страшно.
И первый этаж — это вообще всегда риск. Всегда может кто-то заглянуть в окна, может кто-то залезть в окна. Все что угодно может произойти. Вот такая вот история произошла с нами. Ну а теперь перейдем ко второй. Вторая история. Она произошла со мной в детстве. Мне было лет 5, моему брату года 3, наверное. Мы жили тогда в Одинцово в коммунальной квартире. Она также находилась на 1 этаже. Жили мы с родителями и с их лучшим другом, который был нашим соседом. Наше окно из комнаты, где мы спали с братом, выходило во двор. Там под окном была какая-то трава, густая, деревья. И в один момент, это была осень, по-моему, там появился бомж под окном. Он разложил там свои вещи, разложил свое одеяло, какие-то баулы. И он лежал и спал под этим окном. Но он не тихо лежал, он очень сильно кашлял, очень громко кашлял. А мы были маленькими детьми. Когда я первый раз услышала это, звук, который исходил от этого бомжа, его кашель мокрый, со свистом такой противный, я сначала вообще не поняла, что это. И вообще подумала, может, какая-нибудь собака там. Выглянула в окно и увидела, что там лежит этот бомж. Я очень сильно испугалась и, конечно же, рассказала об этом родителям. Родители много раз пытались прогнать этого бомжа. Папа выходил к нему с фонариком и просил его уйти. Но бомж никак не реагировал. Он просто лежал и кашлял. Он постоянно кашлял. Мы слышали этот кашель круглые сутки. Днем он сливался с шумом двора, а ночью, когда коммуналки выключали свет и все затихало, он заполнял просто все. Мы слышали этот кашель постоянно. Мой маленький брат очень сильно его боялся и прямо до истерики. Он прятался под одеялом, забивался в угол и чуть ли не плакал. Я, конечно же, как старшая храбрилась, но мне было тоже очень-очень страшно. И я все равно боялась безумно. Родители решили вызвать милицию, чтобы бомжа забрали. Приехал участковый и разговаривал с моим папой. Я слышала их разговор. Папа сказал: вы бы убрали его. А ему ответили, что вы посмотрите, человек больной, он не буянит, никому особо не мешает. А у него вообще, может, туберкулез в открытой форме. Мы сейчас всю машину заразим. И потом увезем его в отделение, и там все будут с туберкулезом. Ждите, говорит, санитаров. Потом приехали санитары на следующий день. Они его вовсе не нашли. Бомж куда-то пропал. Просто в этот день. Валялись его тряпки, бутылки, окурки, все валялось, но его самого не было нигде. Потом они уехали, и, соответственно, бомж так и остался на свободе. То есть он вернулся на свое место и снова продолжил там лежать, кашлять, пугать нас. В детстве это по-настоящему было страшно. Кашель звучал просто постоянно. Он звучал как будто из пустоты. Мы его слышали в ушах просто на постоянной основе. Его вот этот кашель, он безумно нас пугал. И вот в одну ночь я проснулась и решила посмотреть в окно на этого бомжа. Я посмотрела и услышала, что кашля нет. Впервые за долгое время. Он не кашляет. И почему так, я не могла понять. Я посмотрела на него, он просто лежал под своими тряпками, под своим одеялом и молчал. В итоге утром родители пошли его проверить и увидели, что он уже не дышит. Бомж, к сожалению, умер, и на следующий день его забрали. Больше мы его не видели. Остались только вот эти его тряпки, его барахло под окнами, а самого бомжа уже не было. Но мы навсегда запомнили тот кашель и то, как он ночами лежал и разрывался под нашим окном. И даже после того, как он исчез, мы иногда все равно ночью
слышали этот булькающий, душераздирающий кашель. Вот такая вот история. Ну а вы напишите в комментариях, было ли с вами такое, что под вашими окнами кто-то жил или же ходил, заглядывал в окна, к вам стучался в окна. Мне будет очень интересно почитать ваши истории. Подписывайтесь на мой канал, если вам интересно. Здесь будут регулярно выходить новые страшные истории. Также можете посмотреть на мои другие соцсети, которые будут в описании. Спасибо всем за просмотр и всем пока.